Так. Так, друзья, я прошу, чтобы телефоны нас не беспокоили, значит, их давайте временно там обезвучим каким-то образом. Вот, я представлюсь, меня зовут Гончаров Сергей Алексеевич, я партнер Европейской юридической службы, мне 61 год. Вот, я всю жизнь был в каком-то движнике, все время, ну, достаточно сказать, что 1,5 десятка профессий я за свою жизнь освоил. Вот, начиная от комбайнера и дальнобойщика и заканчивая искусствоведом в области живописи. Поэтому мне всегда все было интересно. Но, знаете, что касается бизнеса, всегда хотелось, друзья, у кого микрофон отключен, не отключен, пожалуйста, отключите. Мне всегда хотелось найти такую свободную экономическую нишу, чтобы можно было, вы знаете, прямо реально спокойно работать, да, и не толкаться локтями с конкурентами. Потому что мы все прекрасно знаем, насколько все-таки сейчас сильна конкуренция. Вот. И я очень благодарен людям, которые однажды меня пригласили, достучались до меня и рассказали вот об этой вот великолепной идее, о которой мы сегодня с вами поговорим. Я прошу каждого, вот у нас есть вверху или внизу панелька, и там есть такая кнопочка реакции. То есть по ходу дела, пожалуйста, ставьте какие-то реакции, чтобы мне было понятно, что меня слышат и что я не разговариваю в пустоту. Вот благодарю, вот уже вижу, да, реакции, спасибо огромное. Вот, и, значит, идея, вот, Оксана, вижу вашу поднятую руку, но давайте переговоры все оставим немножко на потом, потому что у нас очень концентрированная информация. Так, одну секунду, принимаем. Вот, у нас концентрированная информация, ее много, и она буквально сносит крышу, а время ограничено, поэтому будем максимально сконцентрированно работать. И, значит, я, вот еще один мой приветственный жест, да, вот, кстати говоря, да, вот в этом же свитере. Значит, идея предельно простая и понятная. Мы с вами, когда смотрим какие-то зарубежные фильмы, вот особенно голливудские фильмы или европейские фильмы, может быть, вы обращали внимание, что когда возникает какая-то конфликтная ситуация или даже ситуация, ну, как вот молодежь говорит, непонятки какие-то, то там очень часто один человек другому говорит, или даже сам себе человек говорит, надо позвонить своему адвокату, или там мой адвокат с вами свяжется, или я без своего юриста эти документы подписывать не буду. Вот подскажите, вот поднимите руки там или проявите как-то, вам доводилось видеть такие эпизоды в фильмах? Ну, будем считать, что те поднятые руки, это уже знак согласия со мной, да, то есть такие эпизоды на самом деле очень часто встречаются. Вот, так, секундочку. Да, и поэтому вот эта вот сама по себе идея, да, когда человек в любой момент времени может связаться со своим юристом, ну, это характерно для Америки. Они уже более, ну, наверное, там десятилетиями живут в таком режиме, то есть каждая вторая семья имеет, наверное, своего юриста. Но скажите, если взять эту практику и перенести ее на нашу казахстанскую землю, найдем мы какое-то практическое применение, полезное применение этой кнопки, вот если в телефоне есть такая кнопка? Да, ну хотя бы ручкой помашите, да. Спасибо. Так вот, смотрите, значит, самые элементарные ситуации, с которыми мы чаще всего сталкиваемся. Вот сотрудник дорожной полиции останавливает водителя. Вот, на стороне сотрудника дорожной полиции власть, он облечен властью. Вот, он даже иногда имеет при себе оружие, да. А на стороне водителя, если мы заглянем в Конституцию Республики Казахстан, это такая тоненькая книжечка, которая продается в любом книжном магазине. Я просто от души рекомендую каждому потратить 200 тенге, купить такую книжку и ее внимательно почитать. Так вот, там статья 13, пункт 2 говорит, что каждый имеет право на получение квалифицированной юридической помощи. В любое время, там не говорится как и когда и где, но в любое время, в любой ситуации вы можете нажать кнопочку на телефоне, выйти на связь с юристами и просто включить телефон на громкую связь. И пусть ваш юрист общается с представителем власти напрямую, а вы просто сидите и помалкиваете. Так, Фарида, принимаем. Так вот, смотрите,
вот эта вот идея, она выравнивает весовые категории, то есть перед законом все равны, и сотрудник дорожной полиции, и водитель. Поэтому вот к этому нужно стремиться. И следующая ситуация, ну, это предельно простая и понятная ситуация. Среди наших знакомых есть масса людей, которые имеют кредиты в банках. Если уж честно положить руку на сердце и спросить каждого из них, кто из них читал кредитный договор до конца, кто пытался его понять, скажет, что там мелким шрифтом, ну да, ну возьми себе лупу, ты берешь договор, кредит на несколько тысяч, сотен, десятков тысяч тенге, и ты потрати хотя бы немного денег на то, чтобы при помощи лупы изучить этот договор. А еще лучше отправить этот договор юристам, и они тебе перезвонят и объяснят все подводные камни, которые заложены в этом договоре. И подписывая этот договор, ты уже предупрежден, а тот, кто предупрежден, тот вооружен. У нас ситуации, когда люди будут находиться в должниках у банков, их станет значительно меньше, значительно реально меньше. Поэтому, смотрите, вот такие ситуации, когда поддержка юриста, она была бы просто необходима, их просто колоссальное количество в нашей жизни. То есть вот сейчас у нас в Усть-Каменогорске, Еркен, добрый день, у нас в Усть-Каменогорске закрывается автосборочное предприятие БИПЕК. То есть 4000 человек остаются без работы. А правильно ли их уволили, да? Просчитали ли все их выплаты, которые... Получили ли они все свои выплаты, которые они обязаны получить в этой ситуации? Мы не знаем, но это трудовое законодательство, и поэтому поддержка юриста, она просто необходима. Меня бесит ситуации, когда в наших лечебных учреждениях с больных берут деньги за то, что им положено платно, и особенно за то, что им положено бесплатно. Но такие ситуации есть, а мы не знаем, что нам положено платно или бесплатно. Поэтому даже для беспомощного человека, который находится в больнице, поддержка юриста, она была бы просто необходима. У многих людей сейчас дети учатся где-то в других городах, живут в общежитиях. Как вы думаете, на душе у родителей было бы спокойнее, если бы они знали, что вот ребенок сидит в общежитии, но у него есть постоянно на связи юрист, который будет защищать его права? Брачные договоры, то есть это вообще отдельная тема, это должно войти в нашу жизнь. И просто, статистика показывает, что заключение брачного договора, оно не разъединяет семью, оно наоборот его укрепляет, потому что каждый супруг еще и юридические обязанности друг перед другом несет. И пожилые люди, то есть масса ситуаций, когда все пытаются нажиться за счет пожилых людей. И полукриминальные структуры, и криминальные, и даже финансовые институты, они предлагают нашим пожилым людям какие-то финансовые продукты, зная, что они с этого будут иметь какой-то колоссальный доход. Суммарно это действительно огромные деньги. Поэтому создаются вот такие колл-центры. То есть в этих колл-центрах сидят юристы, сидят специалисты разных направлений. То есть юристы, как и врачи, они имеют свои специализации. И поэтому вы делаете звонок в этот колл-центр. И самое, наверное, очень важное, что время ожидания на линии не более 20 секунд. Вы за 20 секунд дозваниваетесь в колл-центр, вас соединяют немедленно с профильным юристом, который по вашей теме. И уже с этого мгновения, с этой секунды вы начинаете получать квалифицированную юридическую поддержку, консультации, помощь, сопровождение в решении ваших вопросов. И вот эту систему ее сконструировал и создал известный российский предприниматель, которому вот буквально на тот момент, когда он создавал эту систему, ему было 27 лет. Его зовут Сергей Бекренев, вы можете пробить в Ютубе, да, это действительно очень известный, выдающийся российский предприниматель. Вот. Это кандидат экономических наук, это эксперт фонда Сколково, где, кстати, мы черпаем свои новые идеи. Об одной из этих идей мы сегодня с вами более подробно поговорим. Это член Генерального совета деловой России, то есть самая влиятельная общественная организация в России. Так вот, на сегодняшний день Европейская юридическая служба является партнером более чем 50 крупнейших российских банков и страховых компаний.
Даже у нас в Казахстане, если вы обратитесь в Альфа-банк, в Сбер или в ВТБ-банк, то вы наверняка вам предложат какой-то тариф Европейской юридической службы, который защищает интересы вкладчиков банков именно во всех банковских операциях. Это говорит о доверии со стороны вот, крупнейших финансовых структур к Европейской юридической службе. Но самое важное, что на сегодняшний день мы являемся резидентами фонда Сколково. То есть, мы, вот как я уже сказал, мы в Сколково создаем свои высокотехнологичные проекты. Мы являемся членами закрытого клуба, который называется Ассоциация прямых продаж России. Это присутствие только наше в этом закрытом клубе, где, кстати, очень небольшое число сетевых компаний дает гарантию нашим клиентам и нашим партнерам в безупречности нашего предложения, в честности и порядочности нашего предложения. И самое главное, компания стала, ну, в прошлом году была заключена сделка, когда ВТБ Капитал, это крупнейший инвестиционный фонд России с огромным, будем говорить, финансовым потенциалом, они выкупили 33% активов нашей компании. Для чего это сделано? Это сделано просто для одной простой вещи, что теперь любая инвестиция, любая инновация, которую мы будем применять в нашей работе, это имеет четкий, надежный источник финансирования. Так вот, вернемся к этому колл-центру, и здесь я хочу обратить ваше внимание вот на заднюю стену этого колл-центра, и там, может быть, вы видите, находятся часы. Так вот, я вам открою маленький секрет, за этой стеной находится еще один колл-центр, но только там сидят совершенно другие специалисты. Друзья мои, подскажите, пожалуйста, вот если у кого-то есть какие-то идеи, кто, Сергей Анатольевич знает, я знаю. Но если у кого-то есть идеи, кто там находится, просто свою эмоцию обозначьте или как-то поднимите руку, пожалуйста. Или скажите вслух. Ладно, Сергей Алексеевич, давайте не будем напрягать интригу. Да, там сидят врачи, Точно такой же колл-центр, но только там сидят врачи, медики, специалисты всех направлений. Поэтому точно так же вы приходите домой, вы снимаете, вы одеваете свои любимые тапочки, вы снимаете свою верхнюю одежду, садитесь в любимое кресло, достаете телефон и звоните уже медицинским специалистам. По первым симптомам своего недомогания не нужно ждать, когда вы ну, как бы серьезно уже заболеете, да? И поэтому вот об этой сфере нашей деятельности, о телемедицине, почему мы вышли на эту сферу деятельности, вам расскажет партнер компании, которая сама очень активно пользуется всеми нашими услугами, имеет великолепные результаты. И я прошу присоединиться Любовь Викторовна Кононенко. Любовь Викторовна, прошу. Да, спасибо, Сергей Алексеевич. Да, действительно, я недавно являюсь партнером компании, но услугами пользуюсь довольно-таки успешно. У меня есть уже много случаев, когда приходилось обращаться и к медикам, и к юристам, и, в общем-то, я очень довольна обслуживанием и очень довольна результатами. Так вот, наши медики действительно работают так же, как действительно и шахтеры, и наши юристы. 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, 365 дней в году. То есть на все то время протяжения, пока вы являетесь партнером или клиентом Европейской юридической службы, вы можете в любое время обратиться, с любым вопросом обратиться к нашим врачам. И вы получите незамедлительно ту помощь, которая вам нужна на данный момент. Вот те сервисы, которые у нас есть, это очень большой спектр услуг у нас, в общем-то, оказывается. То есть это может быть, вы можете заказать персональный доктор, вы можете работать только с одним врачом, тот, который вам понравился. Можете заказать услугу любого другого специалиста, самой узкой специализации, какого даже, может быть, нет в вашем городе. У нас есть все специалисты, которые работают, в общем-то, почему? Потому что компания платит очень хорошо, и вы можете заказать консультацию любого довольно-таки специалиста. Можете заказать видеоконсультацию с врачом в чате. Есть у нас такой сервис, как скорая помощь. Вот скорая помощь как раз-таки
Это то, что если незамедлительно вам требуется какая-то помощь, какая-то консультация, то все то, что вы можете получить довольно-таки очень быстро. В течение нескольких минут врач выходит с вами на связь, и вы получаете весь тот спектр услуг, который вы хотите, который вы можете получить дистанционно. Вплоть до того, что если вам нужна экстренная помощь, то вам вызывается скорая помощь, которая приезжает к вам не через 1,5-2 часа, а через 15-20 минут у вас уже будут дома врачи, во всяком случае. Есть у нас сервис аптека, который вот, чем хорош этот сервис? Тем, что, например, сходя на прием к врачу, здесь вот к местным, например, врачам, вам выписывают рецепт, и вы приходите домой или зашли в аптеку, узнали, сколько стоят лекарства, волосы становятся дыбом, а тут же фотографируете этот рецепт, отправляете в наш колл-центр, там врачи просматривают, и лечение вашего, например, заболевания обойдется вам не в 15-20 тысяч, это может быть и больше, а в 1,5-2 тысячи можете уложиться запросто. Ведь не секрет, что на любое лекарство есть аналог, и аналог может быть довольно-таки дешевле, чем тот препарат, который вам выписали. Есть у нас, например, такой сервис, как медориентирование. То есть вы можете также, что вам могут предоставить помощь. Например, вам нужен какой-то узкий специалист, и он вам нужен, чтобы вас посмотрел непосредственно на месте. И вам подскажут, где в городе найти быстро врача, и даже подскажут и время работы, и сколько стоит консультация, и все на свете. Есть у нас есть такой сервис, как чек-ап. Вы можете пройти диагностику, сделать полностью диагностику своего организма. То есть вам не придется ехать, например, куда-то там в Турцию, в Россию, непонятно куда. Здесь вы можете в городе, у нас 2 клиники работают, 2 клиники инвитро, которые работают непосредственно с нашей фирмой. И придя в эти клиники, сдав пару анализов, вы получите буквально таки развернутый спектр полностью всего вашего организма, обследование вашего организма, и к вам выйдет на связь доктор наук, и полностью с ним вы можете уже обговорить все ваше лечение, все ваши недомогания, так сказать, и составить список того, как вы будете, например, как вы будете лечиться, как вы будете проходить лечение. Ведь не секрет, что леча один орган, мы калечим другие. Здесь полностью подбирается комплексное лечение для того, чтобы было удобно всему организму, так сказать. И почему вот мы вышли именно на рынок цифровой медицины? Это не секрет, что сейчас над этим вся медицина, в общем-то, уходит из онлайна в офлайн. Почему? Потому что это удобно, это практично, это не занимает очень много времени. То есть и над этим работают такие большие гиганты, цифровые гиганты, как Apple, Google, IBM, Microsoft. Все сейчас работают в этом направлении, и на разработке этого направления, в общем-то, выделяются миллиарды долларов. Вот сейчас все эти центры, значит, все эти компании работают над этими разработками, но вот наша компания на данный момент ушла намного вперед. Почему? Потому что у нас вы можете получить не только, например, есть у нас сейчас такие сервисы, когда врачи выходят, на связь с врачами выходите не вы сами, например, а господи, на прием к врачу можете записаться не только вы, но есть еще и такая услуга, как врач выходит на связь с вами. Как это осуществляется? Вот наша компания разработала вот такие вот интересные гаджеты, термометр, тонометр и умные часы, вот такие вот, которые на мне сейчас. И благодаря этим часам через мобильное приложение осуществляется связь с врачами. Не секрет, что сейчас на рынке очень много гаджетов, которые вот снимают данные ваши, например, вашего организма, но эти данные никуда не уходят. То есть у вас померили давление, сердцебиение, и эти все данные остались при вас. А у нас получается, что через мобильное приложение все эти данные уходят в колл-центр в Москве, где они синхронизируются, записываются, и если у вас в организме пошли какие-то неполадки, начались какие-то сбои, то все это выводится на экран дежурного врача, на монитор, и врач незамедлительно связывается с вами уже. И если нужна, например, экстренная помощь, то сначала отправляется запрос, нужна ли вам помощь, нужна ли вам консультация врача. Если вы не отзываетесь на данные смс-ки, там, может быть, врач звонит тогда вам,
Если вы не откликаетесь, то звонят по номерам телефонов, которые вы указываете. Это может быть родные, близкие, друзья, те люди, которым вы доверяете. Если и эти люди не могут вам на данный момент ничем помочь, то тогда уже врачи отправляют к вам скорую помощь. И скорая помощь, и тут же подключается медюрист, который проследит, чтобы вам все полагающиеся вам услуги были оказаны. То есть, и чтобы скорая помощь приехала как можно раньше. Вот скажите мне, пожалуйста, если бы вот у вас была такая возможность, и вы, например, могли наблюдать за состоянием здоровья своих родителей или своих детей, которые находятся, например, далеко от вас на учебе там или где-то живут, может быть, в другом городе, наверное, каждому было бы спокойнее, если бы вот такая вот так вот за ним наблюдали постоянно врачи. Это было бы, наверное, удобно. Скажите, как вам такой сервис? Нравится, не нравится? Да, это очень замечательно, потому что я всегда буду знать, что у меня, как у меня чувствуют себя мои родные, например, мои близкие люди. Так вот сейчас, да, буквально вот опять же, через мобильное приложение, наши цифровые линии связи, есть дополнительные возможности, дополнительные возможности диагностики. То есть уже даже снимаются не ваши данные, а вы можете, например, снять данные. У нас есть такой сервис, как родинки, рентген легких, и появился еще один новый сервис, который буквально на днях, это кашель. Вот то, что касаемо, например, рентгена легких, если вы сходили в больницу, вам сделали рентген легких, вы скидываете эти данные на флешку, и опять же через мобильное приложение отправляете эти данные в сеть. И нейронная сеть буквально 99% того, что, может быть, даже не заметили врачи здесь, она вам 99% дает того, что выдаст результат выдаст вам ваш диагноз. То же самое касается и сервиса родинки. Не секрет, что родинка может быть как украшением, например, так и доставлять какие-то неприятности. И вот для того, чтобы вам быть спокойной, что эта родинка является вашим украшением, вы сфотографируете эту родинку, отправляете также в нейросеть, и вам буквально тут же умный интеллект дает свой диагноз. Стоит вам обратиться к врачу, или вы можете дальше жить спокойно. А вот буквально на днях сервис, который вот вчера у нас начал действовать, это сервис кашель. То есть, если вы, например, заболели, простудились, или бог его знает, что с вами случилось, вы начинаете кашлять, вы покашляли в телефон, отправили свое голосовое сообщение, опять же, в нейросеть, и тут буквально точно с 95% вам выдается результат, на что вам стоит обратить внимание. Является ли ваш кашель простудным, или это может быть как ковид, так и, например, и сердечные заболевания. Не секрет, что при сердечных заболеваниях тоже открывается кашель, который можно принять и за простудное заболевание. Вот скажите мне, пожалуйста, вот если бы у вас были такие сервисы, если бы вы обладали такими сервисами, вы были бы спокойнее за свое здоровье, за здоровье своих родных, вас бы устроило такое обслуживание, вы были бы рады, вы были бы довольны этим? Выразите хоть какую-нибудь, помашите руками. Нравится вам это или не нравится, довольны вы, недовольны? Ну все, Сергей Конечно, Алексеевич, были бы очень довольны. Я передаю вам слово, я рассказала про медицину все, что на данный момент могу рассказать очень быстро. Я передаю вам слово дальше. Да, спасибо. Но вот эта функция вчера буквально она начала работать, эта функция кашель. То есть вот когда меня спрашивают, как врач может дистанционно вообще работать с своим пациентом, то есть да, невозможно пропальпировать, но есть возможность не просто вот там покашляйте в трубочку, да, то есть это шарлатанство. Но когда вы упаковываете свой кашель в цифровую форму и без искажения отправляете как раз нейросетям, которые над этим прекрасно поработают, вот, то здесь действительно можно добиваться очень, ну, как бы видеть вот эту реальную картину с точностью 95%. Так, я извиняюсь, сейчас видно? Видно? Да, видно. Так, сейчас, секунду. Я что-то потерялся здесь.
Так, продолжаем. Теперь вот реальный кейс, это мой личный опыт, небольшой, но очень, который произвел на меня огромное впечатление. То есть я в пятницу вечером простыл, у меня поднялась температура до 37,7. Наши гаджеты это все зарегистрировали, это было передано, так сказать, через мобильное приложение, и мне здесь же пришла тревожная кнопка, то есть зафиксирована повышенная температура, как вы себя чувствуете. Плохо, нужна консультация врача, все в порядке, помощь не нужна. Но я нажал вот эту кнопку «плохо», и вы знаете, буквально в течение 7 минут, я это записал на видео, потом, если кому будет интересно, я скину ссылку, буквально в течение 7 минут мне отзвонился высококвалифицированный московский врач, то есть я сижу, ну, можно сказать, там в захолустье, да, то есть на окраине Усть-Каменогорска, на Аблакетке, и мне по моей маленькой температуре 37,7 звонит московский специалист и проводит со мной 12-минутную консультацию. Ребята, это вообще, это фантастика. Это фантастика, потому что в пятницу вечером рассчитывать на какую-то квалифицированную медицинскую помощь в городе Усть-Каменогорске, даже на скорую помощь, не приходится. Здесь я получаю все, что необходимо. Вот. Ну и третье направление, в котором мы работаем, естественно, значит, это тоже онлайн-услуги, это финансовые советники. То есть задача финансовых советников, вообще любой человек может обращаться к финансовым советникам с любым вопросом, начиная от каких-то копеечных вопросов или таких вопросов, как правильное формирование семейного бюджета, чтобы в семье не было каких-то разногласий и раздоров по поводу дележа денег, и заканчивая формированием инвестиционного портфеля и созданием своего семейного капитала. На проценты с этого капитала можно жить, потом его можно передавать в наследство своим детям, внукам и так далее. То есть так, как это делается во всех экономически развитых странах и во всех семьях, где есть какая-то минимальная финансовая грамотность. То, чего, к сожалению, нет в большинстве наших семей. Вот. И компания на сегодняшний день это очень активная и быстро растущая компания. То есть только за последние полгода компания в 1,5 раза увеличила свой товарооборот. А количество партнеров компании увеличилось ровно в 2 раза. То есть именно к таким быстро растущим компаниям нужно присоединяться, потому что именно здесь можно, ну, как бы серьезно сформировать свой личный бизнес. И бизнес наш заключается вот в чем. То есть каждому из вас я от души и искренне делаю предложение стать партнером Европейской юридической службы. Если вы зайдете на сайт els24.com, вы там увидите подтверждение каждому моему слову, которое я сегодня вам сказал. Партнер компании – это человек, который прежде всего пользуется услугами этой компании. Он подключает партнеров к пользованию этими услугами, и он обучает партнеров. То есть, в принципе, это вот 3 действия, которые мы выполняем, и больше от нас ничего не требуется. Все остальные процессы компания выполняет сама. Для того, чтобы стать партнером компании, есть оптимальный вход, он называется стандарт, это 350 тысяч тенге на годовое обслуживание. При этом вы получаете практически все услуги, которые компания предоставляет, вы можете подключить всю семью к независимому использованию этих услуг, и у вас будет очень высокий процент выплат, то есть вы будете получать самые серьезные деньги. Есть вариант ПРО для профессионалов, это 1 020 000 тенге, но здесь вы уже полностью в шоколаде. И есть вариант старт, то есть это вариант для людей, которые хотят просто попробовать, то есть убедиться, что да, действительно специалисты работают, деньги начисляются и можно звонить в любое время суток. Но когда вы поднялись на вариант старт, вы должны четко понимать, что деньги здесь серьезные не выплачиваются, и попользовавшись этим вариантом, лучше всего перейти на более высокий вариант входа. Вы можете, конечно, продавать клиентские тарифы, то есть с продажи каждого тарифа вы будете иметь определенную прибыль, то есть это могут быть юридические тарифы, это могут быть врачебные тарифы и тарифы 3 в 1, то есть где врачи, юристы и финансовые советники находятся в одном пакете. Но задача заключается в том, что мы в Казахстане, вот если рассмотреть вот эту пиццу, условно говоря, да, мы должны в Казахстане занять максимальный рынок, то есть 4 миллиона человек, это наша стратегическая задача, 4 миллиона клиентов и партнеров у Европейской юридической службы должно быть в Казахстане.
Так вот, мы никогда не сможем захватить этот сегмент рынка, если мы будем заниматься только продажами. Поэтому необходимо, чтобы есть другая стратегия, необходимо подписывать людей, которые тоже готовы развивать этот бизнес, подключать этих людей к бизнесу. То есть это такие же партнеры, которые обладают такими же правами, как и мы с вами. И только в этом случае мы захватим вот этот свой сегмент рынка. Но самое главное, если вы подключаете партнеров, вы имеете клиентов, и ваши партнеры тоже имеют клиентов, то с любого из этих людей вы будете получать какой-то определенный свой процент. Это прописано в плане вознаграждения. Так вот, если мы рассмотрим вот такую, скажем, схему, когда в течение месяца мы просто переговорили с каким-то количеством ваших знакомых, друзей, и просто нашли двух партнеров, не больше, два партнера, то ваше вознаграждение, если все эти партнеры вошли на вход стандарт, то есть 350 тысяч на годовое обслуживание, то ваше вознаграждение составит 86 400 тенге. То есть это очень серьезное вознаграждение, это реально ощутимые деньги. Но если мы продолжим работать в таком же темпе и поможем своим партнерам подключить двух следующих, то ваше вознаграждение уже возрастет до 130 тысяч тенге. На третий месяц ваше вознаграждение будет составлять 172 тысячи тенге, ну 173 тысячи тенге. И если мы в таком темпе отработаем в течение года, то на 12 месяц мне просто навскидку скажите, какое количество партнеров будет в вашей структуре. 4000. Правильно, Ирина. 4096 партнеров. Кажется, что это колоссальная цифра, и она недостижима на первый взгляд. Но если мы сравним с той цифрой, которая нам необходима в Казахстане, то есть 4 миллиона человек, то 4000 партнеров в вашей структуре – это просто мизер. Это мизер, но это небольшое количество партнеров даст вам возможность заработать в течение года 157 миллионов 500 тысяч тенге. То есть приблизительно 375 тысяч долларов. Если вам это кажется фантастикой, то хорошо, я с вами соглашусь. Да, действительно, это на первый взгляд выглядит фантастикой. Но даже если мы на 20% сможем реализовать вот этот наш дерзкий план, то вы все равно в любом случае заработаете 30 миллионов 800 тысяч тенге. Вы на меня сильно будете обижаться, если ваши доходы всего лишь составят такую цифру. Я вытерплю ваши обиды. Поэтому, друзья мои, я хочу сказать, что в этом бизнесе преуспевают абсолютно все. Вот фотография Ларисы Ткаровны Усольцева – это человек, который имел свой небольшой, маленький бизнес по торговле игрушками. Елена Викторовна Завалишина – это человек, который по своей основной специальности и профессии – это мастер-закройщик, то есть швея. Вот. Но самое главное, наше предложение, оно настолько сильное, оно настолько имеет огромный социальный заряд, оно настолько имеет колоссальный общественную значимость и резонанс, что мы с этим предложением можем выходить вообще на любую категорию людей. Вот Татьяна Столярова – это финансовый директор крупнейшего сибирского машиностроительного завода с огромным количеством смежников. Евгений Гнездилов – это региональный представитель компании Coca-Cola, который развивал продвижение этой продукции по нескольким регионам России. Константин Гавриленко в Набережных Челнах. За последние годы 90% всех многоэтажных домов построены из того кирпича, который прошел через руки Константина. Светлана Ильина – это самый высокооплачиваемый страховщик в городе Сургуте. Виктор Иванович Акулов – это человек, который имел сеть ресторанов в городе Челябинске. Роман Андреевич Качинский – это человек, который в Челябинске был директором крупнейшей страховой компании. Вот именно с такой категорией людей, на них можно совершенно спокойно выходить с нашим предложением, и эти люди, они с удовольствием примут наше предложение и откликнутся на него. Я прошу буквально вот в оставшееся время, несколько минут, расскажите, пожалуйста, вот люди, которые здесь присутствуют, какие интересные истории по применению наших сервисов у вас были? Может быть, это были юридические вопросы, может быть, это были медицинские вопросы. Подключайтесь. Буквально по паре минут каждому человеку могу предоставить. Спасибо.
Я вчера кашляла изо всех сил, мне сказали, я здорова. То есть наш сервис кашель работает. Ответ пришел буквально в течение 15 минут. Так что вот такая замечательная услуга. Я еще не попробовал, поэтому попробую. Ирина Петровна, вот эта ситуация, которая была связана с миграционной полицией, когда вы сэкономили в семье там колоссальное количество денег. Ну, дело в том, что когда мои дети переехали в Россию, у внука оставался паспорт казахстанский. И его надо было срочно сдать в течение месяца. Но пока делали прописки, пока там все это делали, время оттянулось, а без этого паспорта не делают прописку. Но в конечном итоге заканчивается тем, что они приезжают сюда, в Усть-Каменогорск, а им отвечают, что вы должны немедленно ехать в Омск или связаться в режиме онлайн, стать на очередь, ждать своей очереди и потом выехать в Омск для того, чтобы сняться с учета. Ну, то есть мы пришли в нашу миграционную полицию, они нам на протяжении 3 дней одно и то же говорили. В конечном итоге я туда пришла, говорю, вы знаете, я являюсь партнером Европейской юридической службы, я звонила, говорю, вашему руководству, мне сказали, чтобы я обратилась к вам, и я должна сделать там то-то, то-то. Но он так посмотрел на меня, достал листочек, написал на нем, что нам надо сделать. В течение 15 минут мы пошли, сделали ксерокопии, заплатили какую-то там небольшую, прям вообще копеечную госпошлину, купили папку и сдали документы. Все, тема была закрыта. А вообще, если бы мы это не сделали, то штраф бы был не внуку, а родителям, так как ему всего 16 лет, где-то 420 тысяч казахстанских тенге, 420 тысяч, или надо было бы ехать в что тоже бы, вернее, в Омск, что тоже немалые деньги, потому что надо туда доехать, где-то жить, и для того, чтобы сдать эти документы. Все. 400 тысяч тенге осталось в семейном бюджете. Да, 420 тысяч тенге остались в семейном бюджете. Илья Николаевич, вот действительно душещипательная история, которая произошла с вами в Калининграде. Поделитесь, пожалуйста. В Калининграде уже было много душещипательных историй за 5 лет. Но вы, наверное, имеете историю с компанией Белави, Республики Белоруссия, да? А, вот, с Белоруссией, вот это точно, да. Да, но я действительно в прошлом году летал отдавать школу своего сына в Калининграде. И чтобы обойти стороной коронавирус в городе Москве, я взял билеты через город Минск, через Белоруссию, через компанию Белави. Ну, видно, чем-то Богу был не угоден, так оказалось, что в момент вылета все мои 4 самолета полетели в мусорное ведро. Вы представляете, какая-то сумма денег, и как это было все не вовремя. Я вынужден был взять билеты через Москву, еще 4 самолета туда и обратно. Съездил, отдал сына в школу, провел с ним там 2 месяца. Вот. И мне, собственно говоря, туроператоры обещались выдать деньги там, в ближайшие 10-15 дней после того, как составлена была претензия. Что такая известная компания, одна из крупных городов. И уже прибывая в Усть-Каменогорске, был заказан этот сервис. Юристы через Москву и город Минск, через наши филиалы, вышли на директора финансового отдела компании Белави, как понимаете, это компания мультимиллионер валютный. Вот. И оказывается, надо было не 3 месяца, не квартал, а всего 15 минут. Деньги мне были перечислены на мой счет. Вот. И если бы не юристы, наверное, так мои деньги и сели бы в картофельном государстве. Эта история, так вот, самое надежное государство в моем лице стало самым ненадежным за один день. И настолько выросло доверие в компании, в которой я нахожусь. Это я сам юрист еще и 2 раза. Ну, примерно 15, вот так вот. Соотношение 15 минут и 3 месяца, да? То есть говорится можно себя. На самом деле это было еще быстрее. Лариса Эдгаровна, прошу. Добрый вечер, меня зовут Усольцева Лариса, я предприниматель, и с Европейской юридической службой я познакомилась в 2013 году. И произошло это только благодаря тому, что в конце 2012 года, в середине декабря,
мне наша доблестная налоговая выставила штраф 575 тысяч. Этот вопрос я решала очень долго, до конца января 2013 года. Это было хождение по мукам, областная налоговая, городская налоговая, юристы, адвокаты, палаты предпринимателей. Но, к сожалению, этот вопрос, отстоять свои права, мне не мог помочь никто. И тогда моя знакомая порекомендовала мне познакомиться с сервисом Европейской юридической службы. И 12 февраля 2013 года я подключила этот сервис, который включает в себя тариф «Звонок юриста от моего имени». И благодаря одному звонку юриста от моего имени в нашу городскую налоговую лед тронулся. Я смогла отстоять свои права, и вместо 575 тысяч тенге мне налоговая выставила штраф 5 тысяч. С этого времени, с 2013 года, я ежемесячно пролонгирую тариф Европейской юридической службы. Как предприниматель я рассмотрела партнерскую программу. Меня очень впечатлили те выплаты, которые делает компания за нашу работу и за наши рекомендации. И с этого момента я стала партнером Европейской юридической службы. Сегодня я являюсь региональным представителем, и меня это очень радует. За эти годы мы сэкономили с семьей огромное количество денег. Буквально недавно я вернулась из Краснодара. В период пандемии мне пришлось там пробыть почти 6 месяцев. И чужой город, чужая страна, вопросов возникало очень много. Но всегда на связи в любой ситуации со мной были онлайн-юристы и онлайн-врачи. Меня радует, что те тарифы, которыми пользуюсь я, это тариф «Бизнес-стандарт» и тариф «Бизнес-Про» на сегодняшний день дают возможность к этим сервисам подключиться отдельно еще моим членам семьи. И каждый из нас индивидуально может воспользоваться как онлайн-сервисами юрист, так и онлайн-сервисом теледоктор. Я благодарна компании за то, что на сегодняшний день любой человек, независимо от возраста, от национальности, от места проживания, всегда в любую минуту онлайн может связаться с необходимыми специалистами, которые реально в настоящий момент времени, в реальный момент времени могут оказать достойную услугу, поддержку, и всегда юристы ЕЮС стоят на защите наших прав. Спасибо большое. Спасибо огромное. Меня слышно? Да. Я прошу, у нас присутствует Еркен Касымов. Это человек, который получил специальный диплом от Европейской юридической службы как наиболее активный пользователь с нашими сервисами. Еркен, пожалуйста, какую-нибудь замечательную историю. Ну, такая история, которая вот прям на памяти, на душе, эмоциональная. Добрый вечер, Усть-Каменогорск. Привет из Алматы. Я хотел бы сказать историю. Я был директором в компании больше года и потом ушел оттуда. Но до сих пор числился там, и, соответственно, меня это немножко беспокоило. А в это время я уже был партнером компании, позвонил юристам, они мне весь алгоритм действий расписали, и как раз так получилось. Я начал его действовать, подал заявление в суд, отправил учредителям письма о том, что я уже не работаю с копией приказа, и что они меня должны с стат управления снять, вот эти все вещи сделал. Не успел я все это сделать, буквально в течение недели налоговая меня вызывает и показывает листочек и говорит: ребят, пожалуйста, заплатите штраф, вы там не вовремя какой-то отчет сдали, под акцизным товаром, говорит, вы должны оплатить штраф, на вас как на директора наложен штраф. Я говорю: вот, хорошо. Я говорю: дело в том, что вот мой приказ, вот письма учредителя, вот заявление в суд, которое буквально на прошлой неделе подал, вот, пожалуйста, поэтому примите к сведению, что я уже там более 3 месяцев не являюсь директором, и тем самым мне удалось избежать штрафа, который был возложен на меня, в 378 тысяч. Так что директора, которые говорят, что у меня есть юристы в штате, это... Но такую вот мелочь забываешь днем сделать, вечером вспоминаешь, нужно начинать делать, уже юрист не работает.
А наш юрист работает круглосуточно. Ты ему звонишь, узнаешь процедуру, что делать, начинаешь ее потихонечку делать. И так получилось, как вовремя я все это сделал, и тем самым избежал этого штрафа. И для того, чтобы начать этот бизнес, в принципе, необходимо выполнить 3 простых действия. То есть первое действие, первый шаг. Попросите, пожалуйста, тех людей, которые вас пригласили на эту встречу, открыть вам личный кабинет. Это временно на 10 дней для того, чтобы вы могли ознакомиться с теми инструментами, которые компания предлагает для развития вашего бизнеса. Второе действие. Изучите внимательно личный кабинет, выберите подходящий для себя вход и при помощи банковской карты оплатите ваш вход. И с этого момента вы уже являетесь полноценным партнером Европейской юридической службы. И третий момент. Вы со своим наставником проходите курс молодого бойца, то есть обучение. Это может быть онлайн обучение. Это, так, секунду. Да, это может быть онлайн обучение, это может быть обучение в офлайне, да, то есть при личных встречах и контактах. И составьте курс молодого бойца, это основной набор изучения технологии работы, технологии бизнеса. И составьте свой персональный план для вашей работы на ближайшие, скажем, 3 месяца, на ближайшие 90 дней. Ну что, друзья, спасибо огромное. Наше время, к сожалению, истекло, поэтому таких историй каждый, наверное, партнер и каждый клиент мог бы рассказать огромное количество. Поэтому, друзья мои, обращаюсь к тем, кто посмотрел сегодняшний эфир. Я обращаюсь к тем, кто посмотрит его в записи. Принимайте для себя решение. Поймите, что наши услуги, они пришли вовремя, они необходимы, они востребованы, они доступны для каждой семьи, и на этих услугах можно построить совершенно прекрасный бизнес. Спасибо огромное. Всего доброго. До свидания. Спасибо.